добавлю по предыдущей теме. Действительно, почему Киевская правозащитная группа вступила, потому что редко видится такой беспредел. У нас СМИ должно независимо освещать абсолютно все. И что власть делает, и что делает оппозиция, абсолютно все равно кто. В данном случае фактически два человека, глава районного совета, невзирая на то, что даже депутаты согласия не давали, хотя назначали фактически депутаты, редакторы и имеют на это право, не давал своего согласия и трудовой коллектив. Фактически два человека собрались в кабинете Пера, решили уволить главного редактора. Знаете, очень редко на суде сталкиваешься с тем, что замечания представителям органов власти о корректности поведения и высказывания в адрес редактора делается. Даже на суде было видно, как непосредственно давят на ИСА для того, чтобы просто она отказалась от Я, в принципе, Открою маленький секрет. У нас доходило даже до того, что не хотелось человеку ездить в судебное заседание. То есть насколько издевали в судебных заседаниях, создавали все возможное, чтобы просто мы не довели дело до конца. И еще хотелось бы сказать, все мы очень часто говорим о судебной реформе, о реформе исполнительной службы. Какая может быть реформа, если в течение 24 часов должен быть человек возобновлен на работе, если он не зав... возобновляется, должно быть открыто уголовное производство. По сей день прошло уже не одна неделя. Человек не возобновлен на работе, и никто ничего не делает. И никто за это ответственность не несет. Причем это люди, которые для всех простых жителей это образцы уровня власти. Так как же мы с простого человека можем что-то требовать, если должностное лицо наивысшего ранга на районе не исполняет э, никакие абсолютно решения суда. То есть получается, мы простому человеку просто даем указание, что можешь делать точно так же. Раз им позволено, значит и мне тоже будет простая его логика. Э, что касается других дел, поддержанных Чугуевской правозащитной группой. Непосредственно нами был э, проведен э, общественный аудит тарифов которые на данный момент имеются в связи с этим на данный момент на август месяц назначено рассмотрение дела по иску правозащитной группы в национальной комиссии по регулированию тарифов так как мы оспариваем все те тарифы которые установлены для населения мы считаем что они установлены завышенно они установлены с нарушением абсолютно процедуры кроме этого почему-то не просчитанный ряд моментов, включая э, то, что зачем населению платить за вас, который мы покупаем. Население может использовать собственный газ, а продавать его пусть продают предприятия. Уже. Э, то есть э, мы приложили существенные расчеты и считаем, что минимум два раза указанные э, тарифы должны подлежать пересчету именно в меньшую сторону. Э, с хорошей стороны, хочу сказать, что ну, почему-то э, Власть написала, что они сами там приняли решение о том, чтобы провести международный аудит. Так вот, это решение было э, принято фактически после того, как был назначен в окружном административном суде города Киева э, назначено заседание по иску узкой правозащитной группы к э, Национальной комиссии по регулированию тарифов. Мы надеемся, что благодаря этому вмешательства, а также тому, что э, нами тоже будут инициированы назначения в суде экспертиз по тарифам, мы добьемся того, что тарифы обоснуют и существенно снизят. Э, также завтра в окружном э, суде города Киева будет рассматриваться иск от, от чугунской правозащитной группы Кабинет Кабинета министров Украины об изменении минимального Заработной платы. Почему мы подали такой есть? У нас минимальная заработная плата долгое время э, не пересматривается, исходя из э, того прожиточного минимума, который есть. Так вот, вместе с экономистами, э, нами фактически просчитан тот минимальный э, прожиточный минимум. На этот прожиточный минимум человек э, не может прожить вообще. То есть э, мы считаем, что во-первых, подлежит пересчету прожиточный минимум, соответственно, подлежит пересчету минимальная заработная плата. Да, возможно, для многих предпринимателей самого государства не хотелось бы этого делать, но ни при какой ситуации даже военные не должны нарушаться права человека в том объеме, в котором они нарушаются. Кроме этого, на данный момент Чебуевская правозащитная группа представляются интересы потерпевших в резонансном отделе, когда лицо, лишь за то, что он принадлежал к группе нетрадиционной сексуальной ориентации, был, я считаю, что зверский убит, потому что было нанесено около 30 ножевых ранений, человека вовеку тушили ремнем, и на данный момент почему-то в городе Харькове, в котором все считают милицейским городом, в котором полно Надлежащее. Мы считаем действием правоохранительной системы не данная оценка, потому что ряд лиц беспрецедентно просто выведены из состава обвинения. Абсолютно без каких-либо причин люди шли специально, я считаю, убивать человека лишь за то, что он принадлежит к такой группе лиц. И убивали зверски. Мы считаем, что это показательная казнь, и за это должны ответить и лица, которые совершили, и правоохранительная система, которая так на расследовала дело, что в результате у нас четыре заседания не ходят свидетели безнаказанно, а прокуратура везде в интервью журналистам говорит, ну что ж мы можем сделать? Да действительно, что ж мы можем сделать, если по закону привод, который назначен судом, органы милиции не выполняет, а прокуратура просто разводит руками. Говорит, ну а что ж мы можем сделать милиции? Я считаю, что если мы так будем продолжать, придет к тому, как правильно говорит один из наших клиентов, что у нас будет махновщина, самая натуральная и анархия. Просто законы надо или исполнять всем, или можно не исполнять никому. Ну, если государство будет такую позицию дальше занимать, то я считаю, что мы придем, что их можно будет не исполнять абсолютно никому. Вот это некоторые из дел, те, которые мы вели. Вообще, действительно, количество стратегических, мы считаем, дел Чугурской правозащитной группы достаточно большое. Именно одно из наших дел э, вошло в десяток э, стратегических дел в Украине, то есть э, на данный момент апелляционный суд Харьковской области есть вступившее решение в законную силу, э, вынес решение против прокуратуры Харьковской области, фактически взыскал в пользу э, трех жителей Шевченковского района порядка 300 э, тысяч гривен компенсации за незаконное расследование. Однако, как мы видим, на данный момент это решение тоже не выполнено. Поэтому зачем, громко говорить, о правоохранительной судебной реформе, если у нас ничего не исполняется и не собирается исполняться. Во всяком случае, раз у нас последняя баррикада, это которая будет стараться как-то в кавычках помогать государству бороться с коррупцией, остается общественность и журналисты. Я считаю, что общественности и журналистам нужно сплотиться, и не допускать таких случаев увольнений редакторов, потому что вместе общественность и журналисты – это сила. Та сила, которая может двигать государство. Никогда чиновники реформировать сами не будут. Только совместно с нами, я считаю, они смогут это достойно делать. И несколько э, слов буквально. Э, пан Роман сказал сейчас про журналисты. Чувствуйте, что группа разом с газетой «Наш город» започаткували